А вот сегодня 8 августа 2023, Хорватия, я на боте. Заезжаем в таун Шебенек. Раньше здесь была, здесь такая интересная гавань, что очень узкий вход, и в древние времена здесь, естественно, можно было удобно обороняться и перекрывать вот эту вот линию. А сейчас это туристический город, очень много туристов, люди со всего мира приезжают сюда, очень много яхт, boats, и вообще маленьких и больших суденышек, которые здесь катаются.